Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Марк, и сегодня у нас, опять же, необычное видео, так как я сегодня хочу Blox Fruit поиграть, или Blox Fruits. В общем, как видите, у меня большой уровень, и мне осталось 100 уровня, чтобы дойти до третьего моря. Это будет мое первое третье море в жизни, и я хочу на него уже сегодня дойти. Это видео, скорее всего, будет не прям длинное, оно, скорее всего, будет короткое. Ну, посмотрим. И я, кстати, увидел, что под прошлым видео вы набрали 194 просмотра. И я думаю, что это неплохо. Для меня это довольно неплохо. Так что я буду продолжать записывать видео и стараться создавать их интересней. Если у вас есть какие-то вопросы, как что там со звуком или вообще что, задавайте обязательно в комментариях. Так, ну сейчас я тогда буду фармиться и продолжу запись примерно, когда у меня уже будет здесь 190, ну может 190 уровень. А вот тут я уже иду на босса. Так, ну что, поехали. Так что чуть-чуть сложновато. Что? А вот тут я победил босса, или он победил кого-то, короче, я понять не могу. Вот моя реакция на третье море. Ё-моё, где я нахожусь? Что это за место? Погоди. В общем, короче говоря, вот так. Ладно, всем пока. Но новое видео скоро.